Собирайте только те грибы, в которых вы на 100% уверены. Сыроежка желтая растет часто, но не обильно, в сыроватых березовых, сосново-березовых лесах, по окраинам болот с июля по октябрь. Сыроежка желтая сразу заметна по интенсивно желтой шляпке, которая полушаровидная, потом почти плоская и наконец воронковидная, диаметром 5-10 см, гладкая, сухая, с гладким краем и со сдирающейся по краю кожицей. Край вначале более или менее завернутый, потом гладкий, тупой. Кожица блестящая, клейкая, снимающаяся на протяжении половины шляпки. Пластинки белые, потом бледно-желтые, при поражении и старении сереют. Ножка всегда белая, ровная, цилиндрическая, у основания сероватая, плотная. Мякоть крепкая, белая, на воздухе обычно сереющая, со слабым сладковатым или цветочным запахом и со сладковатым или слабоострым вкусом. Белая, на изломе сереет и, наконец, чернеет. Для гриба характерна чисто желтая окраска, не едкая, сереющая мякоть и желтоватые споры.